Вкусного всем! Сегодня познакомимся с дилшот, отварной бараниной в укропном соусе. Это домашняя шведская кухня и весьма популярный рецепт. Правда, иногда готовят из телятины, но в старе это была именно баранина. Первый рецепт дилшот датируется 1755 годом. И с тех пор это хит на шведской кухне. Как ни странно, но начнем с укропа. Отрежем грубые стебли, они тоже будут в деле. Листики пока отставим в сторону. Лук порей. 300 грамм. Можно заменить и на обычный лук, но порей все же аутентичней и вкусней. Очистили от вершков, корешков и грубых внешних парочки слоев. Нарежем колечками. Морковка, парочку, тоже грамм 300. Г. Морковка, она и в Швеции морковка. Нарежем кубиками, она как и лук будет в окончательной подаче. Также в это блюдо сейчас все чаще добавляют пастернак, цветную капусту, спаржевую фасоль или сельдерей. У нас классический рецепт. А вот теперь баранина. Килограмма полтора можно с косточкой. Лопатка, как у меня, или ножка. Важно, чтобы было помесистее и не Кубиками порционными нарежем. Немного возьмем кусочков с косточкой для наваристости бульона. В кастрюлю закладываем мясо. Заливаем водой, холодной, Сейчас будем удалять из баранины специфические запахи. Доведем до кипения. Пробланшируем до 3 минут и отцедим. Баранину промойте, жидкость вылейте, кастрюльку хорошо помойте. И снова закладываем уже промытую без накипи баранину. Запах при предыдущей варке почти весь ушел. Такой вот шведский секрет сделать изысканно. Засыпаем лук и морковь. Стебли укропа. Заливаем водой, холодной, в данном случае мы не только варим баранину, мы готовим один из вкуснейших бульонов, посолив из расчета 2 чайных ложки на литр воды. У меня получилось полтора литра. Горошин 10 перца, в идеале белого. Пол чайной ложки тимьяна. Немного лавра. И доводим до кипения. Пену по ходу по возможности удаляем. Закипело, снизили огонь и на малом огне варим до мягкости мяса. Часа полтора. Пока варится мясо, отварим гарнир. Идеальный для этого блюда картофель. Крупные куски залили водой, посолили по вкусу. И внимание, еще один шведский секрет. Добавили столовую ложку лимонного сока. Тогда картофель будет не просто идеально белым и не развалится на кусочки, даже если вы его немного переварите. Варим до готовности. И пока все варится, нарежем листики укропа как можно мельче, чтобы соус даже немного зеленоватый был по цвету. Когда мясо сварилось, бульон отберем для соуса приблизительно с пол-литра. Мясо пока пусть остается в оставшемся бульоне, чтобы не потеряло мягкость. Кроме этого смешаем сливки, стакан или больше до 300 мл с яйцом, точнее с желтком одного яйца. Он хорошо взбивается недолго и поехали делать соус растопим около 2 столовых ложек сливочного масла. Добавим столько же, то есть 2 столовых ложки муки. Огонь почти самый малый. Прожарим муку, пока она только соберется менять цвет на легкую желтизну. В это время она разделится на микрокрупинки и сделает затем соус шелковистый. Только начал меняться цвет, добавляем бульон порциями, медленно, постоянно помешивая, чтобы не образовывались комки, Последнюю порцию можно побольше. И перемешав, прокипятим на малом огне минут 5 это основа нашего соуса. После этого добавляем уксус 2 столовых ложки неожиданно, правда, будет немного кисленько, яблочные винный. и сахар еще неожиданнее, да? Полторы-2 столовых ложки без горки, пусть будет немного сладенько. Перемешали, попробовали на вкус баланс сладкого, кислого и соленого. Если надо, добавьте. По вкусу должна быть еле уловимая кислинка со сладостью. И еще 5 минут варим на малом огне. Уксус потеряет резкие пики, если его проварить. Затем медленно добавляем сливки, все время перемешивая. Опять таки во избежание комков и для равномерного прогрева соуса, чтобы он не закипел. И быстренько добавляем нарезанный укроп. Тщательно все мешаем, прогревая, не доводя до кипения. Кстати, дилшот Укропное мясо раньше готовили без сливок. Сливки это уже, когда нация стала побогаче. В соус горячий, добавляем мясо вместе с овощами, в которых оно варилось. Но без бульона. Густота соуса у нас уже идеальная. Оставшийся бульон используйте в других блюдах. Все-таки какой он классный. Грешен, я его просто выпил потом. Перемешали, прогрели пару минут, помешивая, чтобы не закипел, но был в горячем, и подаем. Такая вкуснотень не будет сложно описать вкус. Сливочный нежнейший соус. Укроп при этом не превалирует, а только дополняет вкус бесподобного бульона. Слегка кисленький, слегка сладковат, но не чрезмерно, как для мяса. А мясо нежное, как желе, насыщенное вкусами овощей, которые не смешались, как в соусе. Это просто праздник какой-то. Хотя это вполне себе обычное домашнее блюдо. К пивку, например. Няма-няма, попробуйте и вам спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы.